Ольга Славина, Днепропетровск, политолог. По моему мнению, летняя школа самоуправления поднимает топовый вопрос, который на данный момент стоит на повестке дня, а именно это взаимодействие органов местного самоуправления и гражданского общества. С какой целью я приехала на этот тренинг? Прежде всего, получить определенные знания, которые позволят мне участвовать конструктивно и результативно в разработке стратегии развития гражданского общества в Днепропетровской области. И мне это удалось. Едем домой с готовыми наработками. Добрый день. Меня зовут Антон. Я из города Харькова. Я глава правления гражданской организации «Мой нации». Собственно говоря, я когда, меня когда сюда пригласили, я очень обрадовался, потому что когда мне сказали, с какой целью да, я, ну, я здесь буду, я понял, что мне это нужно, как минимум потому, что э, очень слабая культура взаимодействия гражданских организаций с нашей исполнительной организацией, да, особенно учитывая специфику города Харькова, без знаний там никак. То есть есть куча молодежи, есть куча желания. Есть много энтузиазма, нет знаний у нас, ну, получается. Да? Собственно говоря, я за ними сюда и приехал. Я не очень себе представлял, как, как это будет выглядеть, какой формат будет, да. Э -э приехал, и, и мне безумно понравилось. Да, вот, а школа самоуправления, которая. Э намного открыла глаза. Я не, ну, я, я не знал о тех инструментах, которые мне дали здесь, да, как я могу более конструктивно, более здраво и эффективно взаимодействовать с нашими городскими властями, да, для того, чтобы сделать и жить в Харькове лучше, да, и комфортнее, и, и для того, чтобы как можно сильнее представлять интересы громады. Вот. И вот я, я за вот этим приехал, я это здесь и получил. Очень благодарен этой школе. Спасибо. Машна Евгений приехал из города Каменское, это бывший Днепродержинск, как говорят, родина застоя. И так как мы не хотим, чтобы эта родина застоя продолжала оставаться застоем, участвуем в общественной деятельности, изучаем новые пути развития и приехал сюда для того, чтобы, собственно, для этого и получить знания. Тем более знания эти по теме интересны, по теме развития гражданского общества, по теме сотрудничества Гражданське общества з властями, налаживание діалогу і, в конічному счеті, ділового партнерства. Мене звуть Марія Андреас, я волонтер, представник громадської організації Майбутні нації з Харкова. Сюди я приїхала з запрошенням одного стринера Олега Конотопцева, з якого я давно вже знаю. Ми дуже з ним гарно співпрацюємо. І... Почитала, зареєструвалася, приїхала, і, тому що останній рік я активно займаюся тим, що намагаюся активізувати процес співпраці міської влади, власної влади і громадськості. Ми вже дуже успішно а, включилися до роботи робочої групи з зміни регламенту міської ради, ми його змінили, міська рада прийняла це рішення. І ну, я думаю, що це початок путі початок довго.